мои друзья, вот огонь и кошка. Я расскажу, вот я пишу сказки, я расскажу маленький кусочек, попробую, сделаю пробную. Вот буду показывать огонь и огню рассказывать сказку. У меня есть персонаж, философ. Он занимается своим саморазвитием. В общем, он вообще достиг таких необыкновенных результатов. Но у него вот каждое утро, у него ночью происходит сон, и с утра он просыпается, и на него нападает самоедство. Какой он, значит, что он все делает не так. И там начинают вылезать страхи, страх одиночества, страх бедности, страх смерти. В общем, все это становится таким змеиным клубком, который на него нападает с утра. И вот наш философ, он тренирует такой навык. Он медитирует. Он некоторое время ничего не делает, просто сидит и вспоминает. Он вспоминает, что он сам творит свою реальность, что он сам пишет сказку вот своей жизни. И потихонечку по ленте леминисканты, по ленте бесконечности он добирается до того, что это иллюзии его эго. Вот самоедство – это обман, это иллюзии реальности его эго. Вот это вот он начинает понимать и улавливает этот момент. Вот. И говорит, как в песне поется: забери ты себе свою реальность, эго мое, а я буду жить дальше, идти дальше к своему счастью. И вот таким вот оборотом мыслей он меняет, опять же, по ленте бесконечности свою реальность. Это включая позитивное мышление. Вот это формула оптимизма. Оптимистическое мышление – это мышление победителей. И я вот себе этого желаю и моим друзьям, и запрашиваю вот у огня мудрости жизни. И благодарю за все то, что есть в моей жизни в данный момент. Благодарю за это и наслаждаюсь жизнью вот во всех ее проявлениях. Люблю вас, мои друзья.